На початку слухання на посади держслужбовців 27 травня у малій залі слов один із претендентів на посаду, начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності, зняв свою заявку одразу. Інші йшли на конкурс більш впевнено. Я я десь проработала 11 лет. Навіть надолжності Ну, була у мене не було, вроде би все нормально, ну входила я. приглашали меня в налоговую, потому что там не было главного бухгалтера долго, ну, какой-то период. И, а у нас предстояло сокращение реконструкции организации городского совета, поэтому я, ну, там еще, может, еще какое-то обстоятельство, ну, приняла такое решение. Ну, потом я хотела Спитались, вернуться, потому что я привыкла здесь, да, я хотела. Ну, сейчас я востребована там, а, а здесь... Ну, есть претендент, женщина работает. Ну что ж, так вот получилось так это самое. Я снимаю Після чого розглядали заяву учасників конкурсу на заміщення вакантної посади начальника управління стратегічного планування, інвестиційної політики та зовнішньоекономічних зв'язків. Перший конкурсант Олександр Іванович Якубовський, який значну частину життя присвятив службі в лавах радянської армії та медичній справі. Його конкурент Сергій Миколаєвич Гулько, який більше спеціалізується у менеджментській справі. Обидва закінчили Донбаський державний педагогічний університет та тимчасово безробітні. Кожен із кандидатів висловив свою точку зору стосовно власного внеску. У справу позитивных змін для міста. Привлечение инвесторов все равно будет. И с каждым днем и обстановка была, так посол. Но с каждым днем все я думаю, должно стабилизироваться. И война сюда уже не придет. И много у нас здесь переселенцев в Донецкой области. Здесь много умов и тех предпринимателей, которые сегодня стоят и думают имея деньги даже на руках, но они думают то ли уезжать в Польшу работать, в Европу, то ли оставаться здесь, возле своего дома, в своей Донецкой области и здесь и развивать эту экономику. И то, что купеческий город, он всегда издавна, независимо от войн и проблем, город как купеческий город. Поэтому думаю, что предпринимательство будет все равно в городе развиваться почему меня интересуют инвестиции, потому что сам предприниматель, у самого были проблемы, ну как, проблемы в том, что когда хотел заниматься бизнесом или расширять бизнес, то увидел, в чем проблемы системы вот этой, которая есть на самом деле. Но проблема в том, что у нас как бы город имеет определенное богатство. В чем она заключается, это богатство? Наверное, на наверное, земля, которая есть. То есть эту землю можно предоставлять под предприятия, под сельскохоз, наверное, какие-то тоже предприятия, под поля, чтобы производили люди продукцию. У нас почему-то все засекречено, где-то что-то узнать. Ну, простому человеку очень тяжело простому предпринимателю. Я осма... перед тем, как пойти в этот отдел, если честно, я подал заявление дел экономики. Почитал план развития города на Дергу. Там мне понравились многие такие моменты, которые были, там были моменты, что как можно помочь предпринимателям города, чтобы у нас улучшилась экономическая ситуация в городе. Но когда начал там спрашивать, а что вы для этого делаете, экономическое дело, они мы ничего не делаем, мы собираем данные, показываем, а занимается сном это отдел инвестиций. Поэтому я переписал заявление, пришел сюда. Понятно, что как бы есть несколько наверное, направлений улучшения, как сказала оппонент, что и курорт, и развитие бизнеса. Ну, наверное, что бы я сделал в первую очередь, придя, наверное, бы создал сайт, на котором показал ресурсы города, коммунальные помещения, которые у нас сейчас пустуют, показал Участки, которые как як зарезервированы для предпринимателей, но предприниматели даже не знають, що то учаски де можна построить. за традицією. Слухання були відкритими. Громадськість цікавили професійні навички кандидатів, їх досвід та план роботи на посаді. От наскільки мені звісно, ви подали документ. Ну з подали 30-го числа. Да? У вас, в принципе, был практически месяц времени для того, чтобы как-то, я не знаю, собраться с мыслями, составить какой-нибудь план. Скажите, у вас есть какой-нибудь план, видение на будущее или, допустим, разговариваете, в принципе, вы красиво. То есть инвесторы, разговор, ну, как-то привлекать, это все, это все нормально, это, ну, как бы это правильно, наверное. Но я вижу, у меня есть план, Пункт первый. Я вижу, надо сделать вот это, вот это, вот это. Пункт второй. Вот это, вот это, вот это. Есть ли у вас какой-нибудь план? Смогли вы за вот это время, пока был до сегодняшнего заседания время, смогли бы вы разработать какой-нибудь план? Після усіх доповідей повернулися до посади начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності, де вже залишалась одна конкурсантка Оксана Миколаївна Падалка, яка має вищу економічну освіту, але не працювала у державних структурах. А як ви себе оцінюєте головним бухгалтером. якщо ви навіть бухгалтером в не установі ні робота. На я знаю, бюджетна установа це дуже специфічна установа. Даже я маю фінансове образування. Я как Банковый. бы в банке тоже работал, был управляющим отделением небольшого, не знаю, сколько вас было человек в подчинении, но э, банковская сфера, она настолько узкая, и что бюджетная установа, и тем более главный бухгалтер э, горы сполкома. я думаю, это настолько глобально, надо быть хотя бы опытным три года проработать, хотя бы в этой установе, связанной с бухучетом. Потому що спецсіта, спеціта, я поняла ваш вопрос, чтобы я на него отвечу сразу. В 1997 году, когда я поступала на вакансію економіста учетного параційного відділу, тобто це трібанківські операції, які бухгалтерські, проводки, счета, рахунки, кореспондентські як банк ми працювали з казначейством. Тобто всі ці структури, ці схеми я знаю, то для мене це не новина. Усі кандидатури, що задовольнили в попередніх слуханнях, як представників влади, так і громадськість, далі проходитимуть іспити і спецперевірку, після чого стане зрозуміло, хто нарешті очолить управління стратегічного планування та бухгалтерію слов міськради.